Вот такая небольшая печь размером метр на метр. Печь камин работает в двух режимах: в режиме печи и в режиме камина. Также здесь имеется хлебная камера, в которой можно готовить как в русской печи. Печь имеет размеры метр на метр, высота 195. Печь выполнена из прибалтийского кирпича двух цветов: красный и коричневый. Это такой коричневый. Фурнитура здесь финского производства. Это Писла. Качество более чем высокое. Печь выполнена из двух контуров. То есть у нас имеется внешний контур, это красный кирпич, и внутренний контур, который выполнен из огнеупорных материалов. Это и кирпич, и огнеупорные пластины немецкого производства. Ну или плиты, кому как больше нравится. Здесь дом имеет 2 этажа. Такая печка рассчитана как на сезонное проживание, так и на постоянное. Печь такая остывает до 48 часов при разовой топке. Топка состоит из 2 закладок. Максимальная закладка дров — это у нас по верхней границе топочной дверцы. Ну, это когда у нас на улице, соответственно, серьезный минус. Печка в дальнейшем будет покрываться специальным составом пропиточным. И в целом цвет, если может быть где-то он как-то и бликует, он будет уже полностью однороден. Заказывайте настоящие печи, которые действительно греют. Всего хорошего.